Управляю с телефона дроном. Вон дрон. Сейчас мы немножко поднимем повыше. А камеру чуть ниже. Все, и сейчас он будет за мной бежать. Сопровождение включаем. Выбираем себя. Нажимаем старт. Телефон прячем. И погнали. Одеваем перчаточки и бежим вон туда вниз. Так, он спереди, но мне надо, чтобы он был сзади. Берем палочки и побежали. Юху! Какая гора огромная! Сейчас я вам покажу, какой здесь капец. Юху, это я! Как здесь можно кататься на лыжах? Тут бежать страшно. Ноги проваливаются по щиколотку. И разворачиваемся. Большую скорость уже набрал. Чуть не упал. Маневрирую. И самый большой бугор. Ведь уже накатали. Фу. Вот и я.